Кашель традиционно воспринимается как один из признаков инфекции дыхательных путей. Но что, если кашель есть, а других признаков простуды или бронхита нет? Для начала напомним, что любой кашель – повод обратиться к врачу. Но пока вы сидите в очереди к терапевту, давайте рассмотрим еще одну причину кашля – проблемы с желудком. Что такое желудочный кашель? Желудочный кашель – реакция организма на заболевание ЖКТ. Эту реакцию вызывает заброс желудочного сока либо фрагментов пищи в пищевод, ротоглотку, иногда частично в верхние дыхательные пути. Симптомы желудочного кашля. Отличить желудочный кашель от обычного достаточно просто. Как правило, приступы желудочного кашля случаются после еды, особенно если съели много при длительных перерывах в приеме пищи. Желудочный сок вырабатывается даже если ему нечего расщеплять, а также во время сна. Последнее, впрочем, характерно и для обычного кашля. Но при обычном кашле будут наблюдаться хрипы, одышка, отделение мокроты, боль в грудной клетке при глубоких вдохах. При желудочном сопутствующие симптомы включают в себя отрыжку с воздухом, изжогу, тошноту, дискомфорт в желудке, проблемы со стулом и неприятный запах изо рта. Почему возникает желудочный кашель? Причин довольно много. Наиболее распространенной является гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь – заброс содержимого желудка обратно в пищевод. Также в списке причин рефлюксный эзофагит – воспалительное заболевание слизистой оболочки нижней части пищевода, развивается вследствие частых рефлюксов. Желудочный кашель может сигнализировать и о ларингофарингеальном рефлюксе, все тот же заброс содержимого желудка, но не в пищевод, а в гортань. Часто развивается при систематическом переедании и злоупотреблении кофе, жирной пищей, алкоголем и газировкой. Еще желудочным кашлем сопровождается грыжа пищеводного отверстия диафрагмы, попадание инородного тела в пищевод, дисбактериозы, паразиты, отравление. Помимо этого, причиной желудочного кашля может быть и физиологическая слабость нижнего пищеводного сфинктера. Он не справляется со своей задачей запирать содержимое в желудке. Чем опасен желудочный кашель? Помимо очевидного ответа, если кашель появился, значит есть проблема со здоровьем, которые нельзя игнорировать. Опасность желудочного кашля в том, что желудочный сок травмирует слизистые оболочки пищевода, гортани и ротовой полости. Это приводит к образованию ожогов и язв. А еще желудочный сок вредит зубной эмали. Помимо этого, на фоне продолжительного желудочного кашля могут развиться и заболевания легких, в том числе хронический бронхит, астма и аспирационная пневмония. Диагностика и лечение желудочного кашля. Для определения диагноза сначала придется посетить терапевта, который после сбора анамнеза, осмотра и назначения анализов крови направит на рентген, а также на УЗИ желудка и пищевода. Если причиной кашля действительно являются проблемы с ЖКТ, вас направят к гастроэнтерологу. Лечение желудочного кашля направлено на устранение причины и облегчение симптомов. Для этого, как правило, назначают антацидные препараты, уменьшающие кислотность желудочного сока, спазмолитики, нестероидные противовоспалительные средства, а также специальную диету. Но избавиться от кашля – половина дела. Необходимо устранить причину. Относитесь к своему здоровью ответственно, не игнорируйте тревожные симптомы и выполняйте все рекомендации врача. Большое спасибо за просмотр!